Но у лифта не нравится нам громкий скрип. В него потому боится заходить Елена. Да, Елена? Страшно заходить, да? Да. Не про любовь в общем, не про любовь в общем. Этот потому я записываю клип. О. Понимание, что глупость в общем, неспособность на дословие, если всех своих трудиться. В нем воет в этот раз сирена. Хотя внутри все выглядит по-европейски. Это они сняли Уважаемые жильцы, пленку сняли. А я думала, это ободрало. эксплуатируется лифт в тестовом режиме с 1 по 10.